Салямет судьбе, здравствуйте! Алтынсаринская сельская библиотека предлагает видеорассказ «Степной звон», посвященный 180-летию Ибрая Алтынсарина. Ибрай Алтынсарин родился 20 октября 1841 года в Кустанайской области. Рано потеряв отца, он воспитывался у деда Балгожа Джанбурчи Улы. Ибрай Алтынсарин вошел в историю Казахстана как выдающийся просветитель, педагог, общественный деятель, писатель, фольклорист и поэт. Ибрай Алтынсарин мастерски рисовал картины родной природы. Наверное, нет ни одного настоящего поэта, который не восхищался бы своеобразными законами гармонии, красками и звуками природы. Алтынсарину поэту бесконечно близка степная природа, особенно его волнует степь весной. В стихотворении «Весна» картины природы неотделимы от картин народной жизни. Панорама ожившей степи с благодатью земной, с далью голубой, когда в тепле испарений бескрайний простор уже покрывается свежей душистой травой, дополняется задушевным описанием радостной встречи вечно живущего с весной. Куланы, сайгаки в просторах весенней земли заскачут довольны тем, что опять расцвели высокие травы, и на воду чистых озер опустятся с криками лебеди и журавли. А в час, когда солнце слепит человеческий взор, манящий мираж задрожит лучезарной дали. Весна приносит радость людям. Зоркий глаз Алтынсарина замечает и резвящихся малых детей на бархате трав молодых, и снарядившийся в путь караван, и женщин с веселыми шутками, и расставание влюбленных на заре. Вместе с тем Алтынсарин не просто тонкий наблюдатель природы, умеющий давать красочные зарисовки. Это поэт-философ, задумывающийся над смыслом жизни, вечным ее обновлением. Природа в глазах поэта – великий целитель. Она вносит в жизнь умиротворенность. Алтынсарин с восторгом воспринимает жизнь, верит в то, что она разумна и прекрасна. Это можно почувствовать не только в стихотворении «Весна», но и в другом его знаменитом стихотворении «Река». С одной стороны, это конкретный образ реки, по берегам которой растут сочные травы и пасутся животные, а в светлых струях резвятся косяки рыб. С другой, это символ вечно текущей жизни. Сотни стад не сумеют реки замутить, и ничем невозможно ей путь преградить.